Слава Украине! Приветствуем от Полуанского. Апдейт, апдейт по Луганской Бавовне. Это уже второй апдейт по этой Бавовне, потому что первый мы уже делали, но не было ясна там еще одна информация, поскольку прилетов было два по Луганску. Один была отработка комплекса С-300 или С-400 на аэродроме, получилось. А второй прилет был очень интересный. Он был... При... Нет, точнее, это был первым. На самом деле, это был первый. По высшему военному авиационному училищу. По их, точнее, общая. Или по их казарме, так правильнее сказать. И многие сказали, а нахрена туда прилетал Атакамс? Ну, к чему она была? Как казалось, прилетал не просто так. Вот этот комплекс бывшего училища, он используется, как оказалось, на сегодняшний день российским главным разведуправлением. И там проходила, происходила концентрация лишнего состава перед посылкой на поле боя в Украине. Это Луганск, напомню. И сами расисты признали, что в результате прилета атакам создание было разрушено. У них 26 двухсотых все грушники и порядка 20 трехсотых. Также было уничтожено 4 единицы бронетехники, которые находились рядом со зданием. То есть было нейтрализовано целое российское подразделение путинских бандитов и террористов, которое собиралось выполнять свое, делать свои черные дела на фронте в Украине. Вот видите, один, как говорится, удар и вопрос снят. Давайте следующих. Вот. Так что вот такие вот новости с, Луган, с Луганщины. Новости, повторюсь, от расистов. С той стороны, наши пока не комментируют. Но что-то мне говорит о том, что расисты в этом случае, если и сказали частично неправду, то, скорее всего, приуменьшили собственные потери. Так что все будет Украина.